написал где-то в «Русской мысли» о том, как холодны западные церкви, там ненамоленный воздух. За это надо бить по морде, по-моему. То есть, потому что совершенно не важно, кто был до тебя в церкви и кто будет после тебя. Начать с этого, да? Я где-то, по-моему, в этой самой фундаменте это все описываю, там одну Мадонну. Там есть вот это, когда она держит младенца, и его левая пятка, она почти касается ладонью, но не касается. И здесь, вы знаете, в русской живописи, в русской иконописи это всегда передается щекой Мадонны и щекой младенца, когда они касаются друг друга, да? Здесь это совершенно другой ход. То есть интенсивность нежности. Неприкосновение, совершенно фантастическое. Я не знаю, как это объяснить. Ну, как вообще все это можно объяснить, да? То есть это как, ну, я не знаю, не знаю, чем это сравнить. Это вот как лежишь в поле и смотришь на звезду, и никого между тобой, ты и звезда, да? И никаких посредников, да?
Лагуна. Три старухи с вязанием в глубоких креслах толкуют в холле о муках крестных. Пансион Академии вместе со всей вселенной плывет к Рождеству под рокот телевизора. Сунув грозбух под локоть, клерк поворачивает колесо и восходит свой номер на борт по трапу. Постоялец, несущий в кармане граппу, совершенно никто, человек в плаще, потерявший память отчизну сына, по горбу его плачет в лесах осина, если кто-то плачет о нем вообще. Венецианских церквей, как сервизов чайных, слышен звон в коробке из-под случайных жизней, бронзовый осьминог люстры в трильяже, заросшим ряской, лижет набрякшей слезами, лаской, грязными снами сырой станок. Адриатика ночью восточным ветром канал наполняет, как ванну сверхом. Лодки качает, как люльки, финш, а не вол, в изголовье встает ночами. И звезда морская в окне лучами штору шевелит, покуда спишь. Так и будем жить, заливая мок мертвой водой стеклянный графин. Так и будем жить, заливая мертвой водой стеклянный графина, мокрый пламень грапы, кромсай леща, а не птицу гуся, чтобы нас насытил предок хордовый твой, спаситель, зимней ночью в сырой стране. Рождество без снега, шаров и ели, у моря стесненного картой в теле, створку моллюска пустим ко дну, пряча лицо, но спиной пленяя, время выходит из волн, меняя стрелку на башне, ее одну. Тонущий город, где твердый разум внезапно становится мокрым глазом, где сфинксов северных южный брат, знающий грамоте лев крылатый, книгу захлопнув, не крикнет ратуй, в плеске зеркал захлебнуться рад. Гондолу бьет огневые сваи, звук отрицает себя, слова и слух, а также державу ту, где руки тянутся хвойным лесом перед мелким, но хищным бесом, и слюну леденит во рту. С крестем же с левой, вобравшей когти, правую лапу согнувши в локте, жест получим, похожий на молот в серпе, и как черт Солохи, храбро покажем его эпохи, принявший образ дурного сна. Тело в плаще обживает сферы, где у Софии надежды, веры и любви нет грядущего, но всегда есть настоящее, сколь бы горек не был вкус поцелуев Эбре и Гоек, и города, где стопа следа не оставляет, как чел на глади водной, любое пространство сзади, взятое в цифрах, сводя к нулю, не оставляет следов глубоких, на площадях, как прощай, широких, в улицах узких, как звук люблю. Шпили, колонны, резьба, лепнина, арок, мостов и дворцов, взгляни наверх, увидишь улыбку льва, на охваченной ветром, как платьем башни, несокрушимой, как злак вне пашни, с поясом времени вместо рва. Ночь на Сан-Марко, прохожий с мятым лицом, сравнимым во тьме со снятым с безымянного пальца кольцом, грызя ноготь, смотрит, объят покоем, в то никуда задержаться в коем, мысли можно, зрачку нельзя. Там, за нигде, за его пределом, черным, бесцветным, возможно, белым, есть какая-то вещь, предмет, может быть, тело, в эпоху трения, скорость света.